Так, мы в эфире. Всем, всем кто с нами, доброго ранку. Мы с Украины, место Днепро, церковь Благодать. Меня зовут Костянтин. Мы разом, вместе. Читаем Библию и, и молимся. Молимся, чтобы война скорее закончилась. Чтобы наши ребята вернулись домой к мирной жизни за церковь молимся за семьи, за людей, которые терпят сейчас бедствие, за тех, кто вынужденно выехал за пределы нашей страны. В общем, молимся об утешении, благословении для, для тех людей, которые рядом с нами находятся. Хочу поприветствовать наших друзей, тех, кто обозначился на нашем канале YouTube. Есть возможность поприветствовать друг друга и на странице Facebook Церковь Благодать, город Днепр. Если вы не подписаны, подпишитесь, поставьте лайк, включите себе напоминание. Этим, этим вы нас поддержите, нас поддержите. А самое главное, что люди будут иметь возможность услышать благую весть, что Иисус Христос народился, Христос народился. Это мы каждый день можем говорить, что Христос родился, Рождество празднует каждый день. Каждый день мы можем праздновать Пасху. Христос воскрес, умер за наши грехи и воскрес, и живой, и святым Духом с нами пребывает. Дает нам все необходимое. Прощение грехов, дар вечной жизни, утешение, ободрение, силу. И вот через Слово Божье, через общение с верующими людьми, Владимир Первый, доброе утро, Церковь Божья. Олег Борисенко, Кирилл Ануфриенко, Андрей Игоревич, Олег Демиденко из Германии, Андрей Кос добрый ранок. Все, все приветствия замечательные. Церковь Благодать просит так. Андрей Чумак, доброе утро. Виктор Барский, Павел Стефанов, Марина Медведева, Виктор Дзюнич, Сергей Иванович, Татьяна Крутенко, Владимир Кужухин, Ирина Ледовская. Доброе утро, Сергей Кармазин. Александр Бабилюк, Володя Ларичкин, Юлия Острижная, братья с 94-й, доброе утро, из УЗ, так, Саша Соломаха, Олег Волошин, Саша Завгородний из Южной Кореи, спасибо, брат, за поддержку. Так, Дима Спасенко, Кристина Тюшевская, Сергей Калинин, Елена Васильевна Демидова, Сергей Острижный, все драгоценные и возлюбленные братья и сестры. Вот оцените, как вот Бог на нас смотрит. Возлюбленные. Смотрите, возлюбленные, какую Бог даровал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. Не потому, что мы там чем-то отличились умом и сообразительностью, а потому, что Бог нас любит. Это, это Его любовь первая. А наша ответная любовь. Любовь к Слову Божьему, любовь к церкви Божьей, к людям, которые нас окружают, и даже, даже, даже к врагам. Даже вот настолько Божья любовь, она без границ, без границ. Э, недоброжелателей, да. Итак, сегодня мы о молитве. Луки 18-19 глава читаем и закончили книгу 2 Паралипоменон, кто с нами вместе читает, 36 глава, и начинаем книгу Ездры. Первая глава книги Ездры. Итак, Иван Ильет Луки, 18 глава, сказал им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать. Вот наш, наш метод, или Божий метод от уныния, от депрессии, от плохого настроения, от того, что не стой ноги встал, или что-то у нас нет, помолиться, помолиться. Я, я слышал, вот в начале войны особенно люди кричали, да хватит молиться, да хватит молиться, надо идти делать, надо идти делать, надо идти делать, надо выходить за стены. Надо, послушайте, мне кажется, одно из первых дел, которое господь нас нам поручил, это слушать слово. Это великое дело, услышать слово и веровать в него. И второе, это помолиться. Молиться это это как как душа душа веры по определению реформаторов. Молитва это душа веры. И это наше первое дело, когда что случается, или нам что-то непонятно, или или нам надо принимать решение, или нам тяжело, или уныние, или или да, кто кто весел, пусть поет псалмы, а кого одолевают мучения и скорби, и кто болен, тот пусть молится. И по неотступности здесь приводится притча о неправедном суде и об одной вдове, и которая по неотступности просила его защитить, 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 молилась, и хоть и судья был и неправедный, и, и ему, и говорит, и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, однако по неотступности отвечу ей. Это не говорится о том, что Бог там ждет, пока мы там лоб себе разобьем. Нет, это говорит о нашем постоянстве, о постоянном уповании, о постоянном желании к Богу. Вот здесь как написано, дальше, вот в седьмом стихе написано, Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит защищать их. У Бога есть такой план, который мы не видим, мы далеко не видим. Нам подсвечено вот на один день, мы видим сегодня и... И слава Богу, кстати, поблагодарите Бога за наступивший день. Но когда придет конец, когда придет, вот как люди взывают и говорят, когда война закончится, когда это прекратится, когда коррупция. Ой, знаете, мы, мы должны увидеть не только плохое, мы должны увидеть хорошие новости от Бога, услышать от Него благую весть о том, что Бог не все контролирует, все видит, все знает, все может и все сделает, все совершит. Но совершит по своему плану и совершит это в свое время, здесь ключевое, в свое время, вскоре, вскоре это значит не медлит и сделает это обязательно. Два человека вошли в храм помолиться о том, чтобы здесь описывается для нас история, которая должна помочь нам понять, мы, когда приходим в молитве к Богу, не в сравнении с другими людьми. Вот я не такой, как эти другие люди. Мы лучше. У нас учение лучше. Мы делаем больше. У нас, у нас. А у нас в квартире газ. А у вас, а у нас. И вот. И вся жизнь в зависти, в жадности, в сравнении. И вот Господь говорит, не надо так вот, как Господь, Боже, благодарю Тебя, что я не такой, как другие люди. Вот это 11 стих фарисей молился. И другой молился, мытер, 13 стих, стучал себя в грудь, ударяя себя в грудь, говорил, Боже, будь милостив ко мне грешник. Увидеть себя прежде всего и просить у Бога милости, во-первых, мы. Мы всегда ищем виноватых вокруг, мы всегда видим, какие все неправы, какие все плохие, какие все неверные, какие все предатели, какие все коллаборационисты все такие. Хочется донос написать сразу на кого-то а в молитве надо увидеть себя. Будь милости в камне, Господь. И милость это проявляется. Детям не запрещайте приходить. Детей берите в церковь, берите на богослужение, говорите с ними о вечных вопросах, о важных вопросах, о Христе с ними говорите. Взрослые, дети понимают, внимание взрослым, дети понимают гораздо больше, чем мы в духовных вопросах. Поэтому Господь говорит, не возбраняйте детям приходить ко мне. Вот так вот. И был некто богатый, который уповал на богатство и спрашивал, как мне обрести, наследовать жизнь вечную. В 18 стихе. Вечная жизнь – это дар Божий. Ее нельзя заработать, нельзя заслужить. Поэтому все свое надо отложить. Это невозможно человеку, но возможно Бог, слышавший, что вот такие условия серьезные, и Господь на дно только указывал. Он указывал только на то, что в 27 стихе невозможное человеком, вот есть невозможное человеком, невозможное человеком возможно Бог. В отношении спасения, когда мы говорим, что такое спасение, это спасение от тех Проблемы или от той духовной проблемы, которую сам человек решить не может. Это проблема смерти, проблема греха, проблема сатаны, проблема ада. Иисус Христос на кресте совершил, умер и воскрес и живой. Это лучшая хорошая новость для всех нас. Вот обращение Закхея в 19 главе описывается человек такой негодный, богатый влиятельный, но негодный коллаборационист, предатель там, из иудейского народа, сборщик налогов, залез на дерево и позвал, воззвал, или позвал Иисуса к себе домой. Позвать, призвать Иисуса. Написано, всякий, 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 кто призовет имя Господне, он спасет. И принял, написано в шестом стихе, что Иисус вошел к нему в дом, и он принял его с радостью. И Господь говорит, все видя начали роптать, это грешник, как это, как, как, это, как это ему спасение даровано, просто ни за что, ему надо там, ему надо покаяться. Но вот результат покаяния, половину имения моего отдам нищим, и если кого обидел, воздам в четверо. Вот вера спасительная, вера, она производит спасительные дела милосердия. Совесть просыпается, обидел столько людей, и это не говорит о том, что он прям всех-всех-всех по списку там. Но вот насколько возможно, насколько было возможно, настолько надо было и благословить людей, чтобы им в сердце вселился Божий мир, Божья любовь, радость. Вот так вот. И здесь много историй, которые говорят нам о подготовке Господа нашего к его крестной смерти. Он вошел в храм в Иерусалим, и что он там сделал, войдя в храм, выгнал продающих в нем и покупающих, 45 стих. И говорит, дом мой, домом молитвы наречется, а вы сделали его вертепом разбойников, домом торговли. Выгодно, невыгодно, там вот знаете, все вот такое, живем вот внутри у нас там, как говорит, сердце нечестивого, как, как вино бурлящее, не имеет покоя. Поэтому надо открыть свое сердце для Христа, чтобы он выгнал оттуда всех продающих, покупающих, всех разбойников, чтобы выгнал и освободил нас, дал нам э, свободу. И второй полипоминон окончательно. Вы знаете, что Ветхий Завет это образы для нас, Павел говорит. Из-за поклонства разрушается и пленение, и Иерусалимский храм, и пленение, и книга Естры начинается как раз с того, что надежда есть, хорошая новость есть. Бог возбудил. здесь написано в первом стихе. Первый год Кира, царя Персидского. Кстати, заканчивается второй полипоменон этим событием. И начинается книга Ездры о возвращении Божьего народа. Во исполнении пророчества пророка Еремии 70 лет возвращения народа Божьего в Иерусалим для того, чтобы строить храм. Это для нас образы. Мы должны всегда возвращаться к Божьему делу. Ищите прежде Царство Божьего и правды Его. А все остальное тоже, все тоже приложится нам. Ищем сегодня благословение встреч с людьми, которые нуждаются в спасении. Давайте вместе помолимся. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за возможность обращаться к Тебе в молитве. Просим за Украину, чтобы война закончилась. За церковь, наполнена силой Святого Духа. За людей, которые страдают и мучаются, которые терпят бедствие от этой войны. Пошли в их сердца утешение. Открой их сердца для Евангелия. Благослови людей, миссионеров, которые выехали за пределы Украины, где бы они ни были, поддерживают Украину в это трудное, темное для всех нас время. И пусть благодать Господу нашего Иисуса Христа, безмерная любовь Бога Отца и общение Святого Духа да со всеми нами. И Божий народ скажет Аминь. Будьте благословен, хорошего вам и мирного дня, несмотря ни на что.